Хочу вам сегодня рассказать тоже про пародию шашлыка. В общем-то, здесь уже изначально была замаринована картошка. Можете посмотреть, она здесь уже внизу. И также сверху я посыпала все лучком и замариновала мясо. Мясо я замариновала со специями. Это соль, перец. И также использовала соевый соус, который обычно использую для роллов. И также сейчас сверху я хочу покрошить помидорчики, будет достаточно вкусно. И потом просто пожарить на мангале, как и обычные шашлыки.